Короче, меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду. Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете. Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится. А по твоей теме постарайся разузнать. Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался. Но я в чужие дела не лезу. Хочешь убить, значит, есть за что. Ну, удачной охоты, сталкер. Пацаны, вручайте, пожалуйста. А как на свалке, так сучары и педрили. Подходи, пообщаемся. А вот что я однажды слышал. Студент на экзамене. Только такое глаза, как появляется страшная картина. Меня прижали к стене атомной станции какие-то страшные мутанты. И готовы разорвать в клочки. А профессор говорит, окончив институт с теперешними знаниями, молодой человек, наверняка бы подались бы в сталкеры. А там это ужас. Помоги, брат. Возьми с трупа аптечку. Не могу дотянуться. Спасибо, меченый. Я вижу, ты нормальный мужик. Я своим в лагере обязательно передам, что ты мне помог. Эй, мужики, живы? Что вообще происходит? Спасибо, брат.
Даже не знаю, как и благодарить тебя.
Ну, здорово.
удачной охоты, сталкер.